спросили у Лии Хвиделидзе, что можно купить на 1 миллион рублей. На 1 миллион рублей можно купить заварку для чая. Ну или чайник там. Или посуду там. Или чашку. Может быть, вам смешно, дорогие друзья, а Лия на 1 миллион рублей хотела купить огромный заварочный чайник и заварку для всех вас, телезрителей, кто смотрит нас в эфире НТВ, нашу программу «Устами младенца». От всей души вас приветствую, дорогие друзья, в нашей студии, конечно, наших телезрителей. Сегодня в нашей программе участвуют замечательные, прекрасные, удивительные, все восторженные эпитеты в ваш адрес Ирек Зинуров и Эльмира Калимуллина. Ирек в детстве мечтал стать летчиком, но стал профессиональным спортсменом. Ирек – серебряный призер Олимпийских игр в Сиднее по водному полу, а сейчас занимается политикой. Добро пожаловать! Эльмира в детстве, так же, как и я, мечтала выступать на сцене. Ее мечты сбылись. Она стала певицей, актрисой, при этом очень любит танцы, любит путешествия, кино. Я надеюсь, с сегодняшнего дня очень любит нашу программу. Добро пожаловать! За вторым столом участники Филипп Гуров и Марина Гурова. Филипп – музыкант, лидер группы «Теория заговора». В детстве хотел стать самым, что ни на есть, настоящим грузовиком. А Марина мечтала стать космонавтом, но сейчас является программистом. Ну и, конечно же, давайте поприветствуем, дорогие друзья, в нашей студии специального эксперта, к которому мы не раз будем сегодня обращаться. Это Настя Мисюрева. Добрый день. Как настроение, Настя? Очень хорошее. Ну, давайте пожелаем удачи нашим участникам. Я желаю вам всем удачи, и чтобы каждый из вас почувствовал, как приятно быть здесь. Вот, Спасибо. вы чувствуете, как приятно быть здесь. Мы желаем вам удачи, дорогие друзья. Итак, первый наш конкурс, первая рубрика «Рассуждалки». Первая рассуждалка звучит для Ирека и Эльмиры. Слушаем 5-летнюю Настю Глухову и 6-летнюю Юлю Бегунову. Когда мы плохо себя ведем. Да. У меня она когда вот что-то я не так сделала, или чего-то я не кушаю. Или сестру обижаешь. У тебя вообще сестра есть? Да. Или ты сестру обижаешь? Я не обижаю сестру. Я никогда вообще не подумала сестру обижать. Ну это моя сестра Ева. Моя тоже. Я не обижаю сестру, мне просто это надоело. Ну, о чем идет речь, Ирек? Я сначала подумала, что это злость, может быть, когда Я злишься. подумал, что, может быть, в угол их ставят сразу же. Сразу же, да? Нет, ну тут что-то одно. Они говорят по поводу сестер, во-первых. Значит, они друг с другом ругаются. Почему-то достают друг друга. Вот. А когда люди достают друг друга, что? Они дерутся. Дерутся. Сейчас Нет. давайте мы спросим нашего эксперта. Как ты думаешь, Настя, о чем идет речь вообще? Это что-то типа ссоры, потому что обижаются, но это что-то похоже на ссору. Им это надоело, мне кажется, так. Давайте мы возьмем ссору. Когда их поставили в разные углы. А давайте мы не будем брать эту ссору. И вообще, друзья, давайте никогда не будем ссориться. Даже несмотря на то, что вы ответили неправильно. И, к сожалению, 15 баллов вы сейчас не заработали. Вторая рассуждалка звучит на эту же тему для ваших теперь соперников. Марина и Филипп, будьте, пожалуйста, внимательны. На экране Саша Фомин, ему 6 лет. Что мама не кричала на папу, надо следующее делать. Помогать маме. Она на папу ругается. Что он не делает ничего, только лежит со мной. Почти кричит на всю квартиру, почти. Я даже слышу, она так кричала на папу, что я даже затычки в усы поставил. Еще сказал маме: иди помой посуду. А она ругалась: почему я все делаю за вас?
Почему папе посмотреть, как тяжело делать этого? Поведение. Может быть, поведение или ругань, или спор. Ну хорошо, поведение, ругань, спор, а вообще что это такое? Мы отвечаем отношения. Отношения, да? Мое отношение к вам, конечно, не изменится, так же, как, собственно говоря, и не изменится ничего на вашем табло. Как был 0, так пока, к сожалению, и остался. Это неправильный ответ. Третья рассуждалка на эту же тему вновь для Ирека и Эльмиры. На экране Саша Пешехонова, 7 лет. Оно бывает в поликлинике, когда толпа столпилась, а доктор куда-то ушел, и поэтому они... Ой! Потом доктор пришел, а никого уже нет. И доктор... Ой! Потому что где они там? Где? Там. Или в магазине. Когда ты купил, например, йогурт. Например, ты купил красный, а тебе попался белый. Или как ты в банке, значит. Ты просто карточку сделал, набил там, например, 50 рублей, а тебе 100 рублей. На это же ничего не купишь. Только купишь хлеб, и все. И тогда ты это слово... И это слово? Может быть, это очередь? Очередь? Посмотрите, пожалуйста, на меня сейчас. Я сейчас по поводу ваших налей, по поводу того, что вы все никак не можете найти Ну, правильный если ответ. Что в сейчас со мной происходит? В поликлинике иногда все-таки бывает очередь, но, может быть, все-таки ругань? Ну хорошо, ругань – это производная от того, что в человеке накапливается... Ну все, вы Гнев. уже не ответили. Давай, Мне эксперт, кажется, прошу. то, что это, мне кажется, человек сердится. Так, сердится, а еще? Ждет. Так. Он выходит из себя, потому что ему там не дали то, что ему надо было. Ну а когда человек выходит из себя, это значит, Гнев. что он чем-то возмущен, к сожалению. Ирек, Эльмира, Марина и Филипп. 0-0. На экране рассуждает Илья Чепурнов, ему 5 лет. Это рассуждалка для Филиппа и Марины. Пожалуйста. Это когда ты рассказываешь и людям приносишь радость. И люди с счастьем и они спасибо тебе говорят. Кто придумал? Ну, я не знаю, кто. Я об этом не знал. Это ведь уже давно-давно было, когда людей не было. Когда были только, люди древние. Там, например, викинги какие-нибудь. Люди, которые, с такими большими палками, толстые. Разбойники, например. Там были всякие разные, любые человек, который из древних времен. Он их и придумал. Так. Людей еще не было, были только древние люди с палками, а они, в общем, это и придумали. Мы хотели бы посоветоваться с экспертом. Пожалуйста. Что он думает по этому поводу. Мне кажется, огонь придумали как-то. Так, огонь точно тогда уже придумали, а вот вместе с огнем, когда они сидели у костра... Музыку тоже тогда придумывали, они же ходили вокруг костра и этого. Вот и это. А об этом нам расскажет Филипп и Марина. И это Давайте мы остановимся на слове «благодарность». благодарность. Благодарность присутствует в наших сердцах, но, к сожалению, это пока неправильный ответ. Вторая рассуждалка на эту же тему для Ирека и Эльмиры. Ева Гудкова 6 лет и Максим Кузнецов 6 лет. Они нужны для того, чтобы развлекать людей, малышей
и чтобы они их учили и радовали своих родителей. Еще нужны для того, чтобы укреплять память. Чтобы она была покрепче и сильнее думала. А теперь что? Надо сильно быть в ритме. Так, очень сильно быть в ритме. И очень надо учиться долго. Ну, тоже годами. Даже проиллюстрировали уже. Память должна быть крепкой после этого. А вот Она можно сейчас тоже укрепляется. обратиться? Да, пожалуйста, Да. конечно. Я хочу напомнить, если вы правильно ответите, вы получите 10 баллов. Настя. Ну, мне кажется, я почти отгадала. Это что-то типа школы, мне кажется, это школа, потому что после них ты много чего знаешь, все-таки 11 лет или 9 лет, но все равно учишься. Учишься, да-да-да. И память укрепляется Да. после этого. Ну, вот такой вариант есть. Ну, тут что-то с ритуалом связано. Они же пока... А вот Ритуальные и ритм. танцы? Ритм, она должно быть учиться долго. Мне кажется, танцы. Ритуальные танцы. Скажите, Может каким быть? образом танцы укрепляют память? Они запоминают движение. Удивительная, потрясающая складывается у нас сегодня ситуация. 0-0. Вы категорически не хотите эти баллы себе прибавлять. Это тоже интересно. Давайте послушаем финальную, третью рассуждалку. Филипп, Марина, сосредоточьтесь, пожалуйста. Вспомните, чем там укреплялась память. Тимофей Городецкий, 7 лет, рассуждает на экране. Всякие ноты и что-либо придумали для наших всяких девочек. Всякие принцессы рассказывают всякие поэты и мальчики. Вот. Я думаю, вы эту, опять же, загадку отгадаете. Вот. И для вас это секрет. Для меня нет, поскольку я эту загадку уже знаю. Вот. Придумал Пушкин, а также Исеев. Они очень старались и для этого все делали для взрослых и детей. Я думаю, вы будете этому знать и рады. Так что читайте. Марина, Филипп, что же там такого придумал Пушкин? Я думаю, это стихи. Дорогой, многоуважаемый Филипп, вам аплодирует не только студия, вам аплодируют все зрители, которые смотрят вас в программе «Устами младенца». Да, это стихи. Я поздравляю вас, у вас целых 5 баллов. Хочу напомнить, что в конце программы нас ждет конкурс «Побеждалки», а вот один из тех, кто примет в нем участие. Давайте встретим наших экспертов. Марго Куроктина, 7 лет. Привет, Марго. Я знаю, что ты играла в детском спектакле. В каком? В Пеппи Длинный Чулок. Пеппи Длинный Чулок. Кого ты там играла? Скажи, пожалуйста. Анику. А в каких еще спектаклях ты была занята? Маугли. Маугли. Кого ты там играла? Я там играла волчонка и Бандерлога. Боже мой, такая красивая девочка и такие характерные роли. Знай, они всегда даются хорошим актрисам. Я хочу тебя познакомить с нашими замечательными участниками. Это дядя Ирек. Вот мы сейчас вспомним ваше детство, Ирек. Скажите, пожалуйста, когда вы бежали домой со своей первой оценкой, почему родители не разделили вашей радости? Ну, наверное, так же, как Пеппи Длинный Чулок, для меня главное было действие, процесс. А то, что какие оценки я получал, для меня было неважно. И эта оценка была всего лишь 3. Но, тем не менее, из троечника Но она вырос была первая. замечательный, хороший человек. А к этой тройке потом добавилась 4, потом 5, а потом только 5. Марго, я тебе желаю в школе только хороших оценок, потому что ты совершенно прекрасна. Спасибо тебе.
Давайте встретим нашего эксперта Милана Сейфетдинова. Ей 5 лет. Миланочка, привет. Здравствуйте. Как настроение? Нормально. Какое у тебя красивое платье. Ты как новогодняя елочка. А я на кого похож, скажи? На яблоко. На яблоко. Красное яблочко. Скажи, пожалуйста, я знаю, что ты очень любишь макароны. Это так? Да. И можешь съесть целую тарелку? Ну да. Ну да. А 2? Нет. Сейчас кто-то, глядя на тебя дома, вот у экрана телевизора, точно будет есть какие-нибудь сладости, запивать чаем. Ты сладости любишь? Да. Какие? Макароны? Нет. Сладкие макароны? Нет? Нет. А что, какие сладости ты любишь? Ну, я люблю конфеты с чаем пить. Конфеты с чаем пить. Сейчас многие зрители как раз пьют конфеты с чаем и смотрят программу «Устами младенца». Ведь да? Да. Давайте я познакомлю с замечательной певицей, актрисой. Посмотри, пожалуйста, какая у нас красивая Эльмира. Скажите, пожалуйста, Эльмира, на просьбу рассказать смешной случай из детства вы написали всего 2 слова. Но каких? Любила червяков. Что это такое? Было дело, да. Мне в детстве они казались очень интересными, розовыми, красивыми. И даже на даче, когда только начинались первые работы, все копали, и я любила их отыскивать и маме на спину класть. Да что вы? Бедная мама. Ну, я вот теперь не знаю, что лучше, любить червяков или все-таки тарелки с макаронами? Я, кстати, макароны тоже очень любила в детстве. Да? Я всем желаю приятного аппетита, кто сейчас завтракает и смотрит нашу программу. Спасибо тебе большое. Это был наш эксперт Милана. Сейчас наши участники ничего отгадывать не будут, потому что следующая наша рубрика называется «Как художник художнику». Сегодня наши юные искусствоведы расскажут, что они думают о картине Сальвадора Дали «Сон». Вот она на экране, посмотрите, пожалуйста. Ну а теперь давайте послушаем. Я сама не знаю, что это. Я думаю, вот это статуя. Вот это точно статуя. А, это песочная статуя, да? Значит, ее привезли из... Парижа? Из... моря. Да, из моря. Картина у него какая-то непонятная, и мне кажется, что она бессмысленная. Вот у каждой картины должен быть смысл. Это маска кого-то. Великана маска, что ли? Я эту картину назову криворучкой. Потому что она не очень красивая. Это дядя, который... Это дядя рыба с человеческой головой. Какой-то непонятный. И смешной. Это какой-то монстр. Да. Мясо. Да. И похож на корабль. Это старенький дедушка. Какой старенький дедушка? Я бы это лицо нарисовала посимпатичнее. Это голова какого-то человека. Нет, это голова это голова непонятного существа. Человек, который это нарисовал, у него самого за головой было непонятно. Вот там какой-то вот завод сзади с дымом. Может быть, этот художник этого дыма надышался, или он сам вообще курит? Еще хуже. Друзья мои, да простит меня Сальвадор Дали, но он, оказывается, криворучка. Нарисовал непонятно что. Давайте поаплодируем, дорогие друзья, нашим прекрасным экспертам. Познакомимся с нашим экспертом Лиза Покровская, 5,5 лет. Лиза, беги сюда, пожалуйста. Добрый день. Привет. Привет. Я знаю, что ты недавно была в зоопарке. Кого ты там видела? Роликов, павлинов, шиншиллы, ежики. Я хочу тебя познакомить с дядей Филиппом, пожалуйста, и с тетей Мариной. Вот, Марин, когда ребенка отдают в детский сад, он бывает очень
порой недоволен тем, что целый день быть не в привычной, скажем так, для него домашней обстановке. Вот у вас была совершенно иная причина недовольства. Когда меня первый раз привели в детский сад, мама решила меня оставить там всего на час. И когда она пришла меня забирать, первое, что я сказала: а чего ты пришла? Я еще не наигралась. То есть, наверное, на зависть всем родителям. Я надеюсь, что в нашей прекрасной студии, радостной, как и павильон детского сада, вам тоже сегодня уютно. Очень. А нам очень радостно, что у нас такой прекрасный эксперт, как ты. Замечательная, красивая Елизавета. Беги, увидимся еще. Итак, друзья, мы переходим к конкурсу «Объяснялки». Друзья мои, счет 5-0. Марина и Филипп вырвались вперед. Ирек и Эльмира пропустили их вперед. Но все может быть. Результаты меняются совершенно непредсказуемо. Все зависит от вашего внимания. Объяснялка для Ирека и Эльмиры. 10 баллов на кону. Пожалуйста, внимание на экран. Если мы там очутимся, нам будет плохо. Я там буду убить крокодилов. На корабле можно доехать. Доплыть. На самолете. Там жара вообще очень, как на Украине. Лето. Очень жарко. Нечего поесть, потому что там еды нету. Да, потому что там еды нету. И лев там как зарычит, и нас... Там нету лифта. Еще ничего попить, никаких электрических приборов. Там все пустынное. Там даже бывают медузы. И змея. И медуза там бывает. Там есть море, они пьют из моря. Да, они дикие. Там живут американцы. Ну, это такой островок. А там океан. И они пьют из океана. Это такая страна, где люди не живут. Там живут только верблюды, крокодилы. Только животные, то есть. На самом деле все просто. Там живут либо верблюды, крокодилы, либо там могут жить американцы. Все, так сказать, никаких условий. Лифта даже нет. Ну что это вообще такое? Но если вспомнить мультик, который мы в детстве смотрели, «Африка». Это Африка! Я вас поздравляю. У вас 10 баллов. Заметьте, я сказал о том, что все бывает совершенно непредсказуемо. Вы вырываетесь вперед. Марина, Филипп, я с удовольствием хочу предоставить вам возможность тоже получить свои заветные баллы. Внимание на экран. Это очень важная штука. Без нее вообще жить нельзя. Без них домов не бывает. Это такое помещение внутри. Это для того, чтобы подниматься на какие-то этажи, на первый, второй, третий. А у меня на третьем дом. Я на третьем этаже своя квартира. А я на пятом этаже. В квартире есть мебель, а там нету. В плохом воняет. Потому что у нас не пахнет краской. Ну, когда квасят, краска, она пахнет, но потом не пахнет в доме. Это нужно, чтобы стояли квартиры. Есть такая специальная кнопочка, которая закрывает, а бандиты не знают номеры. И это очень безопасно. Там можно свистеть, только орать. Нет, нельзя свистеть, потому что деньги ускачут. Чего? Ускачут? Деньги. Нет, деньги не ускачут. Если орать во все горло, теперь тебя услышат и заберут. А теперь твоя очень Максим. Как кушу. А у меня нет соседей. У меня есть, конечно, соседи, но я не знаю, я знаю ребенка только, который соседей. Да, все, значит, все, будем, Максим. Все, значит, ну все, Максим говорит все. Ну все. Филипп, я так же, как и ребята на экране, вам могу сказать, если вы сейчас не ответите, я вас укушу. А с экспертом мы можем С посоветоваться? экспертом? Ну, сначала свою версию, пожалуйста, а потом к эксперту. Может быть, дверь? Пусть это будет дверь. Настя.
это либо подъезд, либо лифт. Но я склоняюсь больше к лифту, потому что там кнопочка. Мгм. 3 варианта есть. 2 от эксперта, либо лифт, либо подъезд склоняется к кнопочке, либо дверь, либо добавка, но тогда не 10 баллов, а 5. Давайте мы доверимся эксперту, пусть это будет подъезд. У нас самый лучший в мире эксперт. Настя, спасибо, это правильно, подъезд. Марина, Филипп, я вас поздравляю, вы прибавляете к своим 5 баллам 10, итого у нас 15-10. Ирек, Эльмира, вы опять немножечко отстаете, но я вам желаю успеха. Познакомимся с нашим экспертом Варя Батурина, 7 лет. Она отдыхала летом в деревне, купалась в реке Угре. Правильно я сказал? Да. Скажи, пожалуйста, вообще река эта глубокая, и умеешь ли ты плавать? Вот если далеко зайдешь, она глубокая, а Так. когда ты входишь, она не такая уж и глубокая, и можно в ней просто походить, когда тебе кто-то не разрешает поплавать. А, да, точно, вот походил, как будто бы поплавал. Да. А воды холодной не боишься? Нет. Я очень часто дома представляю, что у меня тоже в ванной моя маленькая речка Олежка. Вот. И я в ней купаюсь. Филипп, я знаю, что у вас тоже с водой, с речками, с озерами особенная история. В детстве Филипп упал в пруд, промок с ног до головы, но совершенно по этому поводу не расстроился. Расскажите, почему? Я хотел поймать 7 рыбок и Так. поймал 5 или 6, а потом свалился в пруд. И я стоял по шею в воде, и мне было очень грустно. Я понимал, что сейчас родители поведут меня домой переодеваться, и я уже не смогу выполнить свой план и поймать 7 рыбок. Мы вам желаем удачи в нашей программе. Спасибо. Варварочка, дорогая, у тебя очень красивое платье, ты сама прекрасна, мы с тобой еще обязательно увидимся. Спасибо. А мы переходим к конкурсу «Обгонялки». Первая обгонялка. Люся Щапова, 6 лет. Его можно купить на рынке, в магазине. Он круглый. Ирек. Арбуз. Арбуз, совершенно верно. Вам прибавляется еще 10 баллов, у вас уже 20. Филипп, Марина, будьте внимательны. Следующая обгонялка на экране от Артема Куприна, ему 7,5 лет. Это такие люди, которые ходят в спортзал. Они едят специальную еду, бегают, прыгают, занимаются. Так, Ирек. Ну, это спортсмен, физкультурники. Ну, спортсмен, физкультурник. Они едят специальную еду. Бодибилдер, может. Да. Я вас поздравляю. Еще 10 баллов, и итого 30. Друзья мои, Марина, Филипп, прошу вас, пожалуйста, посмотрите, как вырываются вперед ваши соперники. Следующая обгонялка София Романовская, 5 лет. Она, когда много смеется, и она идет из живота. Остановить ее невозможно, ибо она... Филипп, пожалуйста. Может быть, это икота? Конечно. Когда остановить ее невозможно, это икота. Я хочу вас поздравить, у вас 25 баллов. Следующая обгонялка на экране. Соня Вишнякова, 6 лет. Это бывает на улице. Это бывает летом, весной и осенью. Зимой это не... Марина, красную лампочку вижу. Вы нажали кнопку. Пожалуйста, ответ. Мы думаем, что это дождь. Вы думаете, что это дождь, но вы неправильно думаете, к сожалению. Давайте дослушаем. Конечно. Летом, весной и осенью. Зимой это не бывает. Сначала светит яркое солнце, потом набегают тучки. На улицу выходить нельзя в это время. Потом начинает лить дождь и громыхать гром. Потом начинает сверкать молния. И все это Гроза. гроза. К вашим 30 баллам добавляются еще заветные 10. Итого 40-25. Марина, Филипп,
к сожалению, вы не сможете догнать эти заветные уже 40 баллов со своих 25, но вы тоже хорошо играли. Спасибо вам большое. Ну а с вами, Ирек Эльмира, мы встретимся в следующей рубрике, которая называется «Побеждалки». Итак, друзья, наша долгожданная рубрика «Побеждалки». Я поздравляю вас с тем, что первый подарок у вас есть. Прекрасная мультиварка. Кто будет играть в побеждалках? Я. Вы. Эльмира, я вас приглашаю сюда. Я напоминаю, что вы можете выиграть наш главный приз — замечательный телевизор. И с этого дня смотреть программу «Устами младенца» в хорошем разрешении. А пока приглашаю в нашу студию экспертов. Давайте их встретим. Доброе утро! Вы готовы? Да. Итак, время пошло. Первая карточка. Горит на небе. Звезды. Точно. Дальше. Милана. Такое зеленое на дереве растет. Ты его любишь. Круглое. Яблоки. Точно. Дальше. Лиза, там песок, нет воды, Африка. Что это вот все? Остров. Хорошо. Дальше. Дальше, пока. Так, Варвара, этим строят дом. Он такой коричневый, красный иногда бывает. Кирпич. Точно. Дальше. Так, Маргарита, на нем растет листочек. Одна. Ветка. Правильно? Ветка. Дальше. Милана, ты еще в детстве в ней лежала. У тебя есть наверняка люлька, в которой ты гуляешь. Там ребенок лежит, спит. Кояшка. Да. Дальше. Прошу. Красный, черный, о, господи, красный, желтый, зеленый. Лиза, что это? Стоп! К сожалению, не успели. Супер игра проиграна, но есть аплодисменты зрителей, есть те подарки, которые вы заслужили. Мне очень приятно еще раз поприветствовать Настю, тебя. Спасибо большое нашему эксперту. Спасибо большое вам, дорогие друзья. Вам всем подарки. Ну а телезрителям хорошего настроения на целый день. И не забывайте, пожалуйста, что в эфире НТВ вас всегда ждет программа «Устами младенца». До встречи!